Ремонтироваться пришел. Что у нас вчера, помните, что было? Да? Руль сломался. Ну а сейчас вроде стоит. Была у меня вот такая деталь от лыжи. Этот отбойник. Я его разобрал. И этот зажим поставил на ту часть, где у меня лопнуло. Вот так вот. Не знаю, что с этого выйдет. Так вроде смотришь, вроде что-то поворачивает. Сейчас еще протяну получше. И буду потихонечку поворачивать как бы